Всем привет! Сейчас еду получать стойки стабилизатора Flamefurther, который заказывал вчера в магазине Автодрайв 72, что находится по адресу Пермякова 44. Удивительно то, что позвонили намного раньше, чем договаривались. То есть вчера где-то в часов 5 вечера я заказал данные стойки стабилизаторов. Сегодня они уже пришли. В 10 утра мне уже позвонили, сказали: подъезжайте, забирайте. Как я уже ранее говорил в предыдущем видео, прозвонил еще несколько магазинов. В двух из них сказали: в одном 1800 за штуку, в другом 2100 рублей за штуку. И вот третий позвонил по 1600 за штуку, что составило 3200. Flamefurther. Те, кто знает, фирма Flamefurther — это тот же самый оригинал на Mercedes. Вот, до этого у меня стояли, ну и в данный момент сейчас стоят стойки стабилизаторов МУК американские, которые, честно говоря, пару лет даже не отходили, сейчас бренчат, дребезжат. Вчера, когда я заезжал на станцию, мне сказали, что необходимо их заменить. То есть произвели осмотр автомобиля, потрясли, прощупали, и, значит, стук на них идет, на стойки стабилизаторов. Сейчас я еду на эту станцию менять, как договаривался уже с ребятами. Вот, станция называется Автогидравлика, на Дружбы 128/1, строение 3. Сейчас поеду менять, ну и посмотрим, что дальше. Погода в Тюмени -8. Вот, также добавлю, что стойки стабилизаторов я в Тюмени заказывал. Погода в Тюмени -8. Сейчас это бряканье. Противно вылазит наружу. Ну, автовладельцы Мерседесов R-класса знают этот звук. Большинство, по крайней мере. Вот. Также мне приговорили опорные подшипники, но заказать здесь не успеваю. Поэтому приеду домой в Сургут и буду в Сургуте заказывать опорники. И, соответственно, там менять. Что из этого получится, соответственно, я дополню. Всем спасибо. Продолжу съемки со станции. Соответственно, вот такая вот табличка висит на здании. Но если вдруг кто-то захочет здесь заказывать запчасти. То есть вчера заказал, и сегодня в 10 часов мне уже отзвонились, сказали, что стабилизаторы приехали. Итак, друзья, стойки стабилизаторов получил. Flamefurther, действительно Flamefurther. Вот номера, кому будет интересно. Вот, то есть отношение у ребят действительно хорошее, и, соответственно, стабилизаторы тоже все отлично. Меняю на предыдущие, которые у меня стояли, фирмы МУК. Они долго у меня не отслужили. Отслужили, 2 года, может быть, меньше. Так, ну все, поехали на станцию менять. Далее продолжим. Итак, подъезжаю к станции Автогидравлика. То, что я ранее говорил, на Дружбы 128/1, строение 3. Сейчас все покажу, все расскажу. С ребятами переговорю, чтобы внутри разрешили подснять. То есть, в принципе, сами вы видите, вот подъезжаем мы. Как раз оттуда ренджик выезжает какой-то. В общем, такая вот станция. Так, короче, поменяли все. Все четко. Вот здесь у парней станки. Здесь обтачивают рулевые рейки. Соответственно, развал делать. Все чистенько, аккуратненько. В общем, я доволен. Всем советую. Сейчас прокачусь, посмотрим, что там и как. Вот такие дела. Всем спасибо. Итак, только что выехал со станции Автогидравлика. Заменил стойки стабилизаторов. Руль крутиться стал как будто бы лучше. На кочках бряка не осталось, но не такое сильное, как было, потому что посмотрели стабилизаторы, реально ушатанные. То есть как это получается, нагрузка
идет от стоек на стабилизаторы. Ну, то есть, по логике, если ушатались опорные подшипники, то нагрузки больше идет на стабилизаторы, и, соответственно, у них уменьшается срок действия. Как я уже говорил ранее, опорных подшипников в Тюмени в наличии я не нашел. Буду заказывать у себя уже по месту, и там, соответственно, буду менять. Что хочу сказать по замене стоек стабилизаторов. Значит, за работу я отдал всего 600 рублей. То есть замена каждого стабилизатора заняла 300 рублей. Я считаю, это недорого, приемлемо. Ну, в общем-то и все. По станции я уже как бы ранее говорил. Я советую, рекомендую. Парни делают все на ура, подходят к клиенту со всей душой, ничего не таят. То есть меня полностью устроило. Да, действительно, вот сейчас вот проехал по ямам. Стук не такой, как был ранее. В общем, всем пока. Подписывайтесь, смотрите. Буду теперь не только все на Drive 2 выкладывать, но и в Ютубе. Про этот Mercedes, про другой. Ну и так, по мелочи. Всем пока.